Итак, я предлагаю перейти от слов к делу. Рядом со мной печка Flensburg Top на тестовом стенде. Значит, мы ее сегодня сможем разжечь и посмотреть, как она себя будет вести в режиме эксплуатации. Не так давно мы сняли обзор, где достаточно подробно бренд-менеджер Турма Алексей рассказал о технической составляющей этих моделек. Мы посмотрели, что находится внутри топочной камеры. И самое главное, мы увидели, что эти модельки являются увеличенными. То есть сюда можно теперь устанавливать дрова не просто вертикально, а еще и горизонтально во всю длину. Соответственно, это все здорово. Ну что ж, я предлагаю начать. И самое, кстати, главное забыл сказать, мы проверим сегодня на работоспособность варочную панель и сварим на ней яйца. В первую очередь я хочу измерить дрова. Где-то у меня была вот рулетка есть. Дрова у нас достаточно длинные. 40 сантиметров. Ну, 40-41 плюс-минус. В прошлой модельке, если мы говорим о Милано 2, Бозен, Топ, Верона, ну и так далее, вот такие столбики, о которых мы неоднократно делали видео и даже разжигали. Мы даже в одном, я помню, видеоролике эксплуатировали печку таким образом, что даже приготовили яичницу на варочной поверхности. Это было достаточно любопытно, забавно. Ролик набрал много просмотров, людям это понравилось. Ну, действительно здорово, когда можно на печи чего-то приготовить, вдруг там электричество отрубилось дома. Это у нас достаточно частая проблема. И вот такая вот печка с варочной поверхностью будет просто, ну, замечательной альтернативой, собственно, плите на время, пока света нет. Сейчас я попробую еще одну. С боем она у меня туда помещается. Ну, сколько я туда? Ну, не будем уже, ладно. Уже заполнили мы нормально топочную камеру. Тепла она уже даст очень много. Будем разжигать. Для этого мне нужна будет бумага. И лучинки вот такие заранее приготовленные. Так. Значит, поджигать мы будем из специального отсека. Благо компания Турма его разработала. Мы очень много раз уже о нем говорили. Значит, выглядит все это дело у нас вот так вот. Есть ключик. Вот такой вот ключик, достаточно удобный. Мы вот так вот подхватываем вот эту небольшую дверцу. Ну, можно туда еще вот так вот запихнуть бумаги. И вот таким вот образом разожжем нашу сегодняшнюю печку. Итак, друзья, наша печь уже достаточно сильно разогрелась, а это значит, что сейчас мы приступим к приготовлению яиц. Вот у меня есть емкость, есть 2 яйца. Мы это все устанавливаем на варочную поверхность. И я думаю, в ближайшие минуты все это у нас приготовится. Я предлагаю уже вот эту нашу кастрюлю убрать с печи. Все приготовилось, мы прекрасно это увидели с вами. Ну, наконец-то над головой у меня ничего не кипит и не бурлит, и я себя чувствую в полной безопасности. А это значит, что самое время нам поиграть с огнем. Значит, я буду производить манипуляции с регуляторами подачи кислорода, и вы будете наблюдать, как будет меняться картина внутри топочной камеры. Сейчас я буду перекрывать плавно. Это основной, по сути, элемент подачи кислорода в топку. Я сейчас его полностью перекрыл. И мы видим, что потихонечку топка переходит в режим длительного горения, в режим экономии дров, можно сказать, то есть тления. Сейчас я уменьшу подачу кислорода снизу стекла. Это у нас вторичный дождик. И мы с вами видим, что функция чистое стекло, во-первых, работает на 100%, просто-напросто прослойка воздушная идет сверху донизу, и огонь напрямую не соприкасается, там буквально есть некий зазор, может быть полсантиметра, и огонь, ну, фактически никак не касается стекла. Соответственно, стекло наше остается чистым в любой ситуации. Сейчас я переключу обратно, и мы с вами видим вот самое, что не есть настоящее тление дров. Вот в таком режиме печь можно смело оставлять на ночь, и, соответственно, греть вас она в режиме тления будет дольше.
Я предлагаю открыть сейчас регулятор подачи кислорода на максимальную установку и посмотрим, что произойдет. А произойдет что? Топка перейдет в режим интенсивного горения. Ну что ж, давайте резюмировать нашу сегодняшнюю печку Flensburg Top от производителя Torma. Мне печь понравилась, на самом деле, в первую очередь тем, что это разработка специально для России, но, как показывает опыт, через несколько лет, я уверен, она появится в Европе, ее будут очень активно брать, потому что ситуация с Bose Top и прочими печами, которые Torma разрабатывал специально для России, такова, что в Европе их очень активно покупают и даже полюбила публика. Ну, если вам понравился данный обзор, дорогие друзья, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите нам вопросы. А с вами был Дмитрий, наш канал Печь Обзор. До скорых встреч! Друзья, во время съемок я забыл сказать о двух важных моментах, вернее, об одном действительно забыл сказать, а о втором я просто не знал и случайно узнал и решил вам об этом сказать. Значит, первый касается дополнительного дожига дымовых газов. Раньше в доступном сегменте отопительного оборудования Torma не внедряла такие технологии. Сейчас мы видим, что с появлением Flensburg Top они вот оснастили эту печку дополнительным дожигом. И как он работает? Значит, на тыльной стороне печи у нас присутствует специальное отверстие, через которое внутрь прибора попадает воздух. Если мы открываем топочную камеру, то на шамотной футировке сзади, на задней стенке, мы видим специальную перфорацию, через которую этот воздух уже заранее нагретый выходит, и как раз таки происходит вторичный дожиг. Сейчас вы видите, как это происходит красиво, то есть такие небольшие язычки пламени из каждого отверстия выходит. Это не просто красиво, это еще действительно полезно, и КПД увеличивается, и экологичность отопительного прибора тоже возрастает. Второй момент, о котором я узнал абсолютно случайно. Значит, мне нужно было отснять буквально несколько дополнительных кадров. Вот, я подхожу к печи и вижу, что она абсолютно чистая. То есть я вижу, что зола присутствует в зольнике, я вижу, что зола на дне топки тоже есть, а стенки, а футировка шамотная абсолютно чистая. Вот это тоже очень любопытный момент. То есть мы с вами понимаем, что и в длительном горении, и в активном горении стенки не пачкаются, то есть никакого нагара на них не образуется. Это очень важный момент, но вот, собственно, об этом я и хотел сказать.